Ребята, всем привет! И сейчас мы хотим вам рассказать историю про «За нами следят». Тайное видение для слабонервных, вторая часть. Вы знаете, что у нас были одни мальчики, и мы решили записать про них альбом, и они про это узнали. Поэтому сейчас нам просто сейчас позвонили в 3 часа ночи. А потому что утром позвонил какой-то маньяк. Смотрите это до конца. Прошло ровно 2 часа, и нам только что кто-то стучал в окно. Сейчас покажем этого человека, если он есть в окно. Он уже там полчаса, пока что его не видно, но он, наверное, куда-то пошел. Так бывало, что он где-то уходил. Но когда мы дождемся этого человека, мы вам покажем. Мы его видим, ребята. Попробуем показать. Вам он... Похоже на женщину. Это женщина. Ребята, за нами следит женщина. Мы это уже знаем. Теперь погнали дальше. Короче, она только что посмотрела на нас. Она где-то там проходит сейчас. И зашла вот в эту красную машину. Она уже вышла. Она идет, она пришла мимо ее. Мы ему реально говорим, она сидела в этой красной машине. Может, она уже вышла? О, смотрите, что она сделает. Она снова пошла. Мне кажется, она с кем-то разговаривает. Она побила траву. Я думаю, что это не просто так. Возможно, погнали дальше. Это что такое? Посмотрю. Пойдемте посмотрим. Как-то страшно выходить. Капец. Нам вот так вот постучали, и сегодня ночью нам тоже так стучали. Ой. Короче, Томик пошел проверять. И мне страшно, ребят. Там это жесть. Капец. Там эта девушка с ножом. С ножом? Я думаю, что тут не нужно вам это показывать. Поэтому переходите в наш телеграм-канал. Сейчас мы вам покажем номер. Вот этот. Если что, вы тоже можете позвонить этой девушке. Кто это? Малый стук. Она звонит как-то, по-разному в двери. Ой, вот этот номер, я не знаю, как вам его показать, но мы звонили в службу 102. Вот этот номер. Вот так вот. Как вы видите, 3 минуты назад Украина. Нам какая-то женщина из Украины. Вам слышно, ребята? Кажется, она стучит. Капец, мы еще одни дома. Я сейчас попробую найти ее биографию. Капец, вообще классно. Попробую найти ее биографию в гугле сейчас. Женщина. Как вы думаете, какая это женщина? Капец, ребята. Мне кажется, нам нужно задумывать какой-то план. Пока она нам стучит, я нашла ее биографию в гугле. И да, примерно так она и выглядела. Видно вам? Какое страшное лицо у нее. Реально. Вот. Она была немного в другом костюме. Она прям начинает уже стучать. Капец. А это уже реально что-то не смешно. Страшная. Это баба? То есть, ребята, это бабушка? Капец, что нам делать? Мы одни дома, и нам там стучат.
Вот биография. Ну, ладно, я представь. показываю. Ты реально какое-то страшное лицо. Написано, что это какая-то... Жесть просто. Она сейчас ушла. У меня 5%. Но нет зарядки. Ладно, есть. Куда? Где-то. Я пойду еще проверю. Ну, не знаю, вдруг она там стоит. Просто там чутно. Не знаю, наверное, вам не чутно, но не слышно, но еще слышно какие-то крюки, будто она что-то шатает. Это, короче, продолжается уже минимум 2 дня. Мы не знаем, что делать. Не знаю, рассказывать ли это взрослым. Аномалия. Кто-то из нас идет проверять. И это иду я. Пожелайте мне удачи. Так, короче, что это? Капец, ребята. Капец. Она, короче, шкребла где-то вот так по стене. И вот так. Вот так, как будто. Ну, ребята, это первая часть. Что такое? Что-то такое было. Она издала звуки типа такого. Вторая часть. Капец, вот там, мне кажется, она где-то у нас в доме. Я, короче, пойду посмотрю. Я иду с вами с телефоном. Поэтому, короче, если вы нам не верите, я вам докажу. Мы идемте вместе. Короче, канайте тихо. Капец. Капец, ребята. Какие-то стуки были, пиши. Ой, как страшно. Ребята, это была первая часть. Возможно, будет вторая. Продолжение следует.